Ветер бродит и бродит в потемках. Это поздняя осень, и ветер колкий. Места много, и ветер безлюдью рад. Наклонившись, от ветра деревья стоят. Коронавирус. Это точно. Он не дает дышать. Какая тут от жизни благодать? Конечно, будет ноги ослаблять. Захочется на воздухе побыть и подышать. Хотелось бы и к Волге нам спускаться. Не разрешают. Как туда добраться? Да, мы живем, конечно, трудно. И ветер тоже дует безрассудно. Дорога размокла у дальнего сада. В окошко смотрю, спокойно, одна я. По телефону поговорю я с друзьями, и только природа за окнами с нами.